Всем привет! Рад видеть вас на своем канале. Сегодня небольшое видео по шестерням пускового механизма, который расположен на наружном барабане сцепления мотоцикла Иж-Планета. Пусковой механизм также называют храповиком. Частой неисправностью мотоциклов Иж-Планета различных моделей с большим пробегом является неисправность, когда при нажатии на рычаг кикстартера, то есть при запуске двигателя, рычаг кикстартера проваливается, то есть проскакивает шестерня храповика. Почему происходит проскакивание шестерни храповика? Это может быть ослабленная пружина, то есть со временем пружина ослабевает, и это может стать причиной того, что шестерня не входит в зацепление. Также это может быть износ внутренних зубьев шестерни храповика и также зубьев, которые расположены на наружном барабане сцепления. И еще одной причиной может быть износ наружных зубьев шестерни храповика, то есть зубьев, которые входят в зацепление с полумесяцем кикстартера. Зубья могут изнашиваться неравномерно, под углом, соответственно, также неравномерно могут изнашиваться зубья на полумесяце кикстартера. И при нажатии на рычаг кикстартера, соответственно, неправильное зацепление может приводить к тому, что шестерня перекашивается и зубья не входят в зацепление. Внутренние зубья шестерни не входят в зацепление с зубьями, которые расположены на наружном барабане сцепления. Вот это вот две шестерни храповика более раннего выпуска. Вот это вот шестерни более раннего выпуска. И шестерня более позднего выпуска. При ослаблении пружины механизма храповика пружину можно заменить. При износе внутренних зубьев шестерни храповика, а также зубьев храповика, которые расположены на наружном барабане сцепления, можно попробовать поправить зубья. На какое-то время такого ремонта хватает. Можно попробовать установить другую шестерню. Иногда даже шестерня со старой изношенной корзины на какое-то время может сделать механизм храповика работоспособным. Либо установить новую шестерню. Вот такое небольшое видео получилось. Как обычно, видео понравилось — лайк. Если не понравилось, как обычно, обязательно ставим дизлайк. Всем спасибо за внимание. Всем удачи, хорошего настроения. Всем пока.